Продолжаем эфир телеканала новостями к этому часу. В студии Василий Радченко и коротко о главных событиях. Правительство расширило жителям Дальнего Востока доступ к субсидированным авиабилетам. Теперь они станут доступны не только льготникам. Новые технологии, новые люди, новые профессии, новые специалисты. Эти и другие темы обсудили участники семинара управления изменениями в цифровом мире на благо региона. Приглашенными гостями стали эксперты в области нейротехнологий из Москвы. Частица Витима, уже ушедшего от нас, и она напоминает о том, какой он был. В Ленском историко-краеведческом музее открылась выставка к 400-летию поселка Витима. Старейший населенный пункт Якутии представлен экспозицией и частной коллекцией. Россия возобновит международное авиасообщение еще из двух городов – Кемерово и Петропавловска-Камчатского. Об этом сообщили в оперативном штабе страны по борьбе с коронавирусом. Ранее мы сообщали, что страна продлила приостановку авиасообщения с Великобританией. Она будет действовать до 16 февраля. Правительство расширило и жителям Дальнего Востока доступ к льготным авиабилетам. Постановление подписал председатель правительства Михаил Мишустин. Отныне пассажиры всех категорий, а не только льготники, зарегистрированные по месту жительства на территории субъекта, входящего в состав Дальневосточного федерального округа, смогут приобретать билеты на авиарейсы, которые субсидируются государством. В списке таких рейсов 21 маршрут. Выделено будет 5 миллиардов рублей. Предполагается, что благодаря принятому решению приобрести авиабилеты по сниженному тарифу смогут не менее 450 тысяч человек. За несанкционированный выезд на лед оштрафовали более 70 водителей. Рейды прошли в районе Зеленого Луга в Якутске. Также провели беседы с населением и вручили им листовки и памятки. Напомним, в отношении нарушителей предусмотрены штрафы для физических лиц от 3 до 5 тысяч рублей. ГИМС напоминает, что нужно пользоваться только оборудованными ледовыми переправами и выполнять требования всех информационных знаков. Капремонт линий электропередач проведут в ряде районов Якутии в 2021 году в Мирнинском, Ленском, Алекминском районах и Вилюйской группе. По информации Якутскэнерго, планируется замена опор, а также голого провода на самонесущий изолированный, наиболее надежный для эксплуатации на севере. Общая протяженность 253 километра. В настоящее время энергетики удаляют лед на проводах, образовавшийся из-за перепадов температуры. Вскоре они приступят к бурению скважин и установке свай под опоры, к сборке и их установке. Отмечается, что основной объем ремонтных работ по магистральным воздушным линиям планируется завершить в апреле этого года. Строительство пограничной заставы в якутском поселке Тикси в Булунском районе также завершится в 2021 году. Об этом в ходе встречи с главой Якутии Айсеном Николаевым сообщил новый начальник пограничного управления ФСБ России по Восточному Арктическому району Алексей Трубецкий. Также обсудили дальнейшее взаимодействие органов региональной власти и управления. Айсен Николаев подчеркнул, что власти Якутии готовы оказать содействие в решении вопросов, касающихся обеспечения пограничной безопасности. В сельские дома культуры дополнительно вложат 22 миллиона 700 тысяч рублей. Средства поступят в рамках программы «Культура малой Родины». Якутию на совещании в режиме видеоконференц-связи представили зампредседателя правительства Ольга Балабкина и первый замминистра культуры Владислав Левочкин. В рамках реализации направления «Местный дом культуры» с 2017 по 2020 годы в Якутии оснащено 126 домов культуры. На эти цели из федерального бюджета были предусмотрены субсидии объемом свыше 105,5 миллионов рублей. Отбор домов культуры проходил на конкурсной основе. В первую очередь, конечно, конкурсные условия подразумевают выбор тех муниципалитетов, которые наиболее заинтересованы в том, чтобы поддерживать учреждения культуры, которые софинансируют мероприятия, проводят ремонты в учреждениях культуры, которые обеспечивают необходимое количество штатных единиц для организации самодеятельности и у которых есть хорошие показатели по росту числа клубных формирований и участников мероприятий.
Эффективность работы в условиях цифровизации, рынок будущего и новый маркетинг. Эти и другие вопросы в эти дни обсудили участники семинара «Управление изменениями в цифровом мире на благо региона». Мероприятие организовала команда «Индустрия будущего», которая управляет точкой кипения и платформой OneClick Якутия. Приглашенными гостями стали эксперты в области нейротехнологий из Москвы. Ежегодно компания «Персона» проводит такие семинары по всей стране. Наша республика является одним из самых активных участников. Этот семинар он был нацелен на создание и внедрение культуры, скажем так, внедрение нового, создание нового, скажем так, готовности к тем изменениям, которые нас ждут. То есть новые технологии, новые люди, новые профессии, новые специалисты. Ну, основные темы, которые касались, они касались понимания того, что мы живем в очень быстро меняющемся мире. И как применить вот наше знание и практику лидерства в области перемен, управления переменами, работу с командами, командообразования и развитие новых проектов для того, чтобы ваш регион соответствовал вот этому новому времени. Национально-культурное объединение Якутии получили поддержку фонда президентских грантов. 32 проекта победителя на сумму более 40 миллионов рублей. Это новый рекорд представителей объединений Якутии. Одним из победителей стала общественная организация «Саха-Аймах» города Нерюнгри. Они представили передвижной этнографический культурно-образовательный музей. Екатерина Павлова ознакомилась с проектом. С 2017 года Саха-Аймах активно участвует в различных конкурсах для реализации своих многочисленных проектов и мероприятий. Впервые подав заявку в 2020 году в фонд президентских грантов, общественная организация стала победителем в первом этапе. Размер гранта составляет 500 тысяч рублей, а общая стоимость нашего проекта составила около 900 тысяч рублей. То есть здесь обязательно было одним из условий это софинансирование, которое в основном у нас прошло через наших представителей Саха-Аймах Нерюнгринского района. Проект гранта «Мир Саха» – это передвижной этнографический культурно-образовательный музей-павильон, экспонатами которого являются культурные составляющие народа Саха, традиционные предметы быта, украшения, обрядовые ритуальные предметы, литература якутского народа. Кроме того, организаторы проведут мастер-классы по изучению традиционного фольклора, якутского языка и обучению игры на хамусе. Мир Саха – это уникальная древняя тюркская культура. Человек Саха пропускает через себя природу, воспевает красоту и поклоняется белому солнцу. За советское время мы почти забыли обряды, законы, но сохранили язык. Сегодня стоит вопрос сохранения языка. Наш язык, как и природа, нуждается в помощи каждого из нас. Именно поэтому мы открываем музей под открытым небом. Такого рода площадки музея для ознакомления многонационального населения Нерюнгринского района с культурой народа Саха в районе еще нет. Срок реализации гранта – 1,5 года до июля 2022. В дальнейшем проект планируется развивать путем расширения экспозиций и географии выездов. Проведение традиционно республиканских ИСЭФов Аланхо в каждом улусе строится дом Аланхо. Это центр культурной и духовной культуры народа Саха. И вот мы думаем, что наш проект, который мы уже будем он будет уже в тому времени реализован, станет уже одной готовой экспозицией в этом будущем доме Аланхо. Впереди у якутского землячества большие планы и много работы. Только в рамках реализации гранта уже намечено 19 значимых мероприятий. Мастер-классы, ритуальные обряды, участие в календарных национальных праздниках. Екатерина Павлова, Вадим Барашков, Нерюнгри. Россияне в пандемию более чем на треть сократили число покупок в магазинах. При этом средний чек, напротив, вырос на 19% до 1105 рублей. Такие данные приводятся в исследовании банка «Русский стандарт». Количество дистанционных покупок за прошлый год выросло на 127%. При этом средний чек онлайн-покупки, напротив, снизился на 26% до 1379 рублей. В топ онлайн-трат вошли одежда и аксессуары, супермаркеты и финансовые сервисы, в том числе пополнение брокерских счетов и переводы. Примечательно, что в 2019 году на первом месте были профессиональные услуги.
Также эксперты определили набор продуктов, позволяющий обеспечить здоровое и сбалансированное питание для одного человека в течение месяца. Корзина включает в себя 45 продуктов, содержащих необходимое количество белков, правильных жиров и углеводов. Так, в корзину входит большое количество фруктов и овощей, содержащих полезную клетчатку и микроэлементы. И отсутствуют продукты с высоким содержанием сахара и большим количеством быстрых углеводов. По данным на январь 2021 года, средняя стоимость корзины с продуктами для здорового питания на месяц составила 3360 рублей. Мелкокалиберный картофель планируют ввести в ассортиментную матрицу торговых сетей. Плоды по 35-55 мм не уступают по качеству крупному. И участники рынка хотят предложить торговым сетям снизить требования для продукции, включив в ассортимент более мелкий картофель. По оценкам источников, цена на картофель меньшего диаметра будет на 15, а то и 20% ниже цены корнеплодов диаметром 50-70 мм. Для того, чтобы исключить пересортицу, картофель будет мелко расфасован по 2,5-3 килограмма в сетке. В Ленском историко-краеведческом музее открылась выставка к 400-летию поселка Витима. Старейший населенный пункт Якутии представлен экспозицией Витимского музея и частной коллекцией местного краеведа. Коллекционирование, наверное, у меня проснулось еще в глубоком детстве, где-то в конце 60-х, начале 70-х годов, когда первые значки в мои руки попали. Тысячи значков, солдатская форма 70-х годов, советские винты и даже коробочка от пороха. Это лишь часть коллекции витимца Михаила Амузинского. Всего же здесь больше 350 экспонатов. Выделить один коллекционер не может. Все по-своему ценны. Но она дорога тем, что это частичка Витима, уже ушедшего от нас. И она напоминает о том, какой он был и что мы должны делать для того, чтобы не стало хуже. Нет хлама. Он хлам только в нашем понимании, а это память о наших предках, пусть даже недалеких. Познакомиться с эпохой витимской старины можно и на фотовыставке «1 век из жизни Витима». На ней поселок разных эпох глазами ленских фотографов Владимира Алексеева и Константина Николаева, коллекционера Амузинского и самих витимцев. 1 век, потому что на фотографиях, представленных и на, скажем, наших снимках, там будет отражена, не будет отражена, там отражена история Витима, как раз-таки периодом, ну, примерно столетия. Фотографии сами по себе уникальны, копии фотографий очень уникальны, черно-белые фото. На 80 фотографиях запечатлен дореволюционный Витим, его окрестности, местные жители и их быт 50-70-х годов. Уникальны и снимки поселка второй половины XIX века. У фотовыставки есть своя особенность. Если вы хотите подробнее изучить фотографии и познакомиться с историей Витима, наведите камеру телефона на QR-код, у каждой фотографии он свой. После появится подробная информация. Познакомиться с самым старым поселком Якутии можно до 15 марта. Затем фотовыставка отправится в Якутск. После ее увидят москвичи. Экспозиция предметов старины будет радовать местных жителей до конца года. Юлия Золотарева, Олег Соснин, телеканал «Алмазный край». На этом пока все. Не забывайте носить маски, дезинфицировать руки и держать социальную дистанцию. До встречи в эфире.